победа, хорошее настроение, конец сезона. Очень довольны, что ребята проявили свои лучшие качества. За ну, исключением, может быть, 15 первых минут, которые не провели. Но еще раз хочу сказать, что Карпаты это обученная команда, имеющая свои козыри, хороших исполнителей, поэтому здесь легко никому не было и не будет. Игра прогнозировалась тяжелая, она такой была. Я рад, что еще раз говорю, что сегодня мы оказались сильнее. Я прошу запитание. Как удалось отстримать стартовый натиск Карпат и что вы в для того, чтобы выполнить Ну, еще раз говорю, стартовый натиск мы не сдержали, мы провалили, пропустили гол. По ходу перестроиться пришлось немножко, то есть просьба была такая, чтобы быстрее ходил мяч. скрывать планировали через центр, так как фланги закрыты были у Карпат, просил побыстрее принимать решения, побыстрее работать на мяче. Четкость передач, чего, к сожалению, не было в первом тайме. Есть над чем работать, в принципе, картинка есть, но работы еще очень много в этом направлении. Первые 15 минут вы так стояли, как команды, потом побачили атаки Карпат, и на лапу запасных. Не басить, нет, нет. нет, я всегда верю в победу при любом счете. Я, если вы заметили, практически не садился. Какие-то короткие передышки брал, но потом все равно выходил к поле и старался подсказывать, старался со стороны все равно виднее такие ошибки или допускать позиционные, или технические брак. Поэтому старался быть вместе с ребятами в поле. Я крючок у вас. Насколько реально вы бачите шансы своих командных играть в Ну, Шансы можно обсуждать, можно о них говорить, можно о них писать. Наше дело выходить в каждую игру и показывать красивую игру, остро атакующую, с обилием голевых моментов, чтобы нравилось зрителям. Я думаю, сегодняшняя игра понравилась зрителям как в исполнении Карпат, отдельный эпизод, так и в нашем исполнении в любом случае она была не скучна. А о шансах на шестерку, опять же, впереди межсезонье, впереди сборы, большая работа. То есть в зависимости от того, какие задачи и цели будут поставлены руководством, будем комплектоваться, будем двигаться вперед. Я а, Сейчас, дома, про сборы, про наступные, про весну. В режиме диалога сейчас в течение пяти дней будет это обсуждаться этот вопрос. Отложили это все на после последней игры. Сейчас в режиме диалога, опять же, повторюсь, в течение пяти дней эти все моменты обсудим и решим. Непонятным образом команда села на свою половину, подписала и дальше начались начинается... с тем, они решили, как они дальше. Прошу. И Что стало после таких таких очень хороших 15 лет? Я думаю, это момент чисто психологический, потому что когда команда уже 15 минут на отрезок создает, там забили, создали еще там 20 игровых момента, и потом вообще необъяснимо опускается на свою половину, потому что установка была как можно выше от своих ворот, отдвинуться и лук, создавать, давление, и просто такие быстрые ничего. потом, когда раздела опять открыли, я сразу все развернулся и начали играть. Надо 30 минут не разбираться. Не знаю, минут 15. Чтобы пропустили мяч, опять стали играть. Поэтому это, это момент чисто психологического характера. Сьогодні два тайми ви зіграли двома різними тактичними схемами. З чим це пов'язано і чи готувалися ви саме до таких перестановок? І чи готова команда на теперішній момент Я, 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 успел, я, я начну с последнего, наверное, команда готова уже потому что мы довольно безболезненно перешли от одной системы второй. Первую систему мы выбирали, исходя из тех исполнителей, которые у нас были, и анализировали соперники.